Смотрите, они хорошо знали об А по очереди не дай один разик Сережа полить. А чё же они? Уйдите нафиг, сейчас прыгнем. Я не могу. Я все равно. Настя, давай за ручку прыгнем. Жить надоело. Иди отсюда. Я устала улыбаться. Давайте отойдемся немножко. Отсюда. Девка страдоочищающая сегодня. Надо прыгать. Отойдите там. Кристина, отойдите. Вы там мешаете. Идите туда, в ту Смотри, рот закрой. Ты мог, наверное, чтобы ты мог через них прошли. Я прошел. Настя. У меня рука прошла, снимай. Я тут перешагиваю. Я не согласен. Прыгайте, прыгайте через костер обязательно. Мало ли, смерти тоже могут молиться.